Всем привет! На этом видео сегодня мы разрежем стоечку стабилизатора, которая была плохая и стучала. Вот видите, какой у нее люфт. Сделана она из пластика. Очень часто встречается на практически всех опелях. Вот видите, какой у нас люфт. Здесь стоечки стабилизатора, она очень сильно разбита. Сейчас мы посмотрим, как она устроена. Для этого нам нужно снять пыльничек. Он закреплен специальным колечком. Так. Вот такое вот стопорное. Вот пыльник. Вот видите, как оно ходит. Так, сейчас мы попробуем его разрезать. Так как она сделана из пластика, она очень легко режется. Сейчас нам остается только ее немножко разломать. Кстати, пластик довольно-таки качественный. Видите, вроде бы надпилял, но он еще держится. Раз. И все. Вот так вот оно стояло у нас. И вот что мы видим. Корпус, пластик, обыкновенная втулка, в который входит шарнир. Вот такой вот. Видите? Ничего сложного нет. Обыкновенное устройство. Вот так вот оно выглядит внутри. И мы видим, что посадочное место внутри уже полностью разбитое. Из-за этого образовался люфт в стоечке стабилизатора. Все, всем пока, до новых встреч. Надеюсь, вам было интересно.